Короче, все. С этой секунды я твой самый страшный ночной кошмар. И меня больше ничего не остановит. Сестра, я дома. Твою мать. Киса! Не надо! Не надо, пожалуйста! Отстань, маленький Гитлер! Маш, ты что так рано со школы пришла? А у нас физру отменили. Это вообще плохо, ты же еще и не устала, да?